Всем привет! Меня зовут Светка Лондонис. И сегодня я буду рассказывать про нашу спальню с девочками и с Анжелой. Вот. Давайте начнем. она у нас трехэтажка. Ну, двухэтажка. А на первом этаже спят только две девочки. Ну, пи... на ну, А на первом сплю... спит одна. На первом сплю я. О, вот. Там, как видите, есть наклеечка. А, я не знаю, я не такая сильная, как Киби. Покрывала у нас из цветочков. Ну, вот. <клёх> а, подушечки. А, там я у нас сама связала. Все сама делала. Вообще, она вообще у нас хорошенько, Очень хорошенькая. У меня подружки очень хорошие. А на втором этаже спит Эбби с Фрэнки. Тут спит Фрэнки. Ой! О-о-о! Во-первых, ну, тут спит Фрэнки, тут спит Эбби. Ну, реально, они меняются. Они, короче, по-разному спят. знаете, Фрэнки стала рождествой. Вы видели, наверное, как я видео. И как раз он там опела. Теперь я что-то лен. Блин, что-то горло заболело. И она меня заразила. Ну ладно, всем пока. Подписывайтесь на начальный канал. Называется Анжелстрайк. パパ、おぴつです。パパ、おいら、パパ、おいら、パパ、おいパパ、おいおいら、おいら、おいら、おいら、おいら、おいら、おいら、おいら、おいら、おいら、